Мы проживаем свою жизнь в бетонных городах, тесных гипсокартоновых офисах. А ведь оказавшись здесь, на лоне природы, мы теряем понятие психологического времени. И если спросить у пробегающей белки, который сейчас час, она подумает, что вы ненормальный, потому что для нее всегда здесь и сейчас. Друзья, поэтому чаще выбирайтесь на природу. Отдыхайте на этой природе физически и морально. Наслаждайтесь ею. Живите. Жизнь одна.